Когда начнется и сколько продлится ремонт на проспекте Руставели? Ремонт проспекта Руставели в Тбилиси начнется в 2026 году и продлится 4 месяца. Вице-мэр Георгий Ткемаладзе сообщил, что на работы выделено около 18,5 миллионов долларов. Он отметил, что сейчас прорабатываются технические детали проекта. Власти выбирают время, чтобы ремонт доставил минимум дискомфорта жителям. Идею полного восстановления проспекта власти озвучили еще в 2023 году. Работы должны были стартовать в 2024, но из-за дополнительных исследований сроки сдвинулись.